Никогда не догадаетесь, как мы с помощью специальной конструкции сделали такую хай-тек красоту. Мы использовали обычную чугунную топку Nordflam Etna на 14 кВт, но не стали делать тепловую камеру, как это бывает обычно. Вместо этого мы сделали металлическую конструкцию, на которой держится топка и дровницу внизу. Дымоход вывели внутрь дома, сделали проходку из-за бензобетона на чердак. Далее дымоход потихоньку с креплениями вывели на крышу дома, провели гидроизоляцию и установили волпер. И вот она, неповторимая игра огня и тепло в новогоднюю ночь для наших заказчиков. Монтажники «С нами тепло дома» всегда оригинальное решение. Для наших заказчиков. Ждем вас!